Застосування вакцинальних комплексів розпочинають із раннього віку, так як найбільш уразливими є діти перших років життя, що мають неповноцінний імунітет. Порядок вакцинації дітей, так званий календар щеплень, затверджується наказом Міністерства охорони здоров'я. Цей календар постійно усовершенствується. В 2014 році вийшов останній приказ, в якому усовершенствований календар, який приближається до календарів вакцинації. наиболее развитых стран мира. У зв'язку з перебоями та відсутністю централізованих поставок вакцини, що останнім часом гостро відчули на собі медичні установи країни і слов'янську, зокрема, маленькі пацієнти отримують щеплення за індивідуальним розкладом серед причин, що призводять до відставання від загального для всіх календаря вакцинації, також значиться хворобливий стан дитини у період планової вакцинації або тимчасовий її від'їзд календарем. Передбачені обов'язкові щеплення, які дітвора отримує за згодою батьків. Це починається з прививки против гепатита В в роддоме сразу после рождения. К сожалению, такой вакцины уже длительное время нет, и сейчас ее, она не поступает. Затем вакцина Против туберкулеза БЦЖ вакцина, ну, тоже с ней перебой в последнее время. И далее с двухмесячного возраста по новому календарю, это комбинированные вакцины. Это, кстати, большой прогресс уже много лет, но то, что можно ребенка привить комбинированной вакцины. То есть он сразу одномоментно может прививаться от шести инф инфекций. И это очень важно, потому что это одна инъекция, это минимум аллергических реакций уже. И сразу же вырабатывается иммунитет на все против всех этих инфекций вот сюда входят дифтерия, коклюш, столбняк, вирусный гепатит в одной комбинированной вакцине полиомиелит вот и гемофильная против гемофильной инфекции а есть еще вакцина это бельгийская вакцине допустим І є вакцина французька, в якій те ж самі, крім гепатиту, те ж самі п'ять тільки пентаксим, так називає вакцина. Дитина першого року життя має отримати первинний прищеплювальний комплекс у вигляді трьох ін'єкцій. Наразі лікувальна мережа Слов'янська забезпечена основними вакцинами у повному обсязі. Централізованих поставок вітчизняних препаратів немає. Пацієнтам пропонують якісні іноземні вакцини. Остання поставка яких до Слов'янська відбулась у квітні за послідні. месяцы город получил централизованными путем централизованных поставок значительное количество вакцин это бельгийские французские вакцины которые в 95 странах мира применяются очень успешно очень давно они надежные В них ми можемо бути увереними, у них мінімум осложнення практично не наблюдається ослажнення від этих вакцин. І, в общем-то, якщо ребнок здоров, то он підлежить вакцинації. Разом із тим, попередня відсутність вакцини призвела до зриву показників щеплення у Слов'янську. Якщо в ідеалі, в конкретному віковому зрізі, прищепленими мають бути 95% дітей, то зараз мова йде лише про декілька відсотків. Отже, певний прошарок дитячого населення не отримав необхідної імунізації. процесс дуже серьезных инфекций. Кроме того, с часом чаще відмови батьків від вакцинації вакцинации через острых побичных явищ и ускладнень. Если ребенок пришел здоровым на, вакци... на вакцинацию и ну, соблюдены возрастные все нормативы, то осложнений не должно быть у ребенка. Здесь главное не пропустить какое-то начинающееся заболевание или какое-то недомогание у ребенка. И поэтому и к этому должны быть внимательны и родители. Вот. И врач, который дает разрешение на прививку, регистрируется изменение в э, состоянии здоровья ребенка, после введения вакцины. Это могут быть реакция на прививку и может быть осложнение. Боимся мы, конечно, осложнений. Но я уже сказала, это крайне редко. У нас профессиональные медицинские сестры, которые вводят, они именно обучаются для введения этой вакцины в прививочном кабинете, там тоже сертифицировано, это все для того, чтобы проводить иммунизацию. Это гарантированно. А вот реакция на прививку есть у каждого ребенка. Но Почему так называется? Потому что мы вводим, мы хотим эту реакцию видеть, мы ее добиваемся. Она заключается в выработке иммунитета в организме. То есть реакция у всех, но она может быть видимая и невидимая. То есть иммунная система мы ее же не видим глазом, как говорится, и можем даже не ощущать. Но иммунитет вырабатывается у одного человека незаметно, а у другого это проявляется в виде общей реакции. То есть, ну Чаще сьогодні температурна реакція. Вот. перші три дня після вакцинації вона можлива і це є варіантом норми. Лікарі наголошують на необхідності скористатися шансом отримати безкоштовну якісну вакцину, поки вона в наявності в кабінетах щеплень більш насторожувати має відсутність препаратів для імунізації, наприклад, вакцини БЦЖ проти туберкульозу, який загрожує країні епідемією. Те, що немає в роддомі допустим, БЦЖ, к сожалію. мы не можем осуществить это через аптечную сеть, это продажу. Хотя, в общем-то, было такое небольшое, небольшой, промежуток времени, что аптека нам помогала, то есть родители оплачивали. Но так как, если бы БЦЖ было, оно бы было достаточно в роддоме, все бы дети получили, которым не противопоказано. Вот. И, к сожалению, БЦЖ пока не будет, государство не обеспечит, я думаю, что не наладится это. Ну, в общем-то, обещают, что скоро будет вакцина это. ВЦЖ недорогая вакцина, например, но она просто через аптечную сеть не реализуется. А, а такие вакцины, ну, не менее 150 гривен, это до подорожания еще было. Это самая недорогая вакцина. А такая, как Инфанрикс э, Гекса, о которой я говорила, что там 6 сразу компонентов будет, но ну, она сейчас где-то до 500 гривен стоит. А до года ребенок 3 должен получить. То есть это, в общем-то, не, не не дешевое удовольствие, хотелось бы все-таки, чтобы наша страна была так же цивилизованной, как и другие страны развитые в мире, и чтобы наши дети и потом уже взрослые, которые из них вырастают, были здоровыми, чтобы им не угрожали такие очень серьезные инфекции, от которых мы сейчас имеем возможность их уберечь. Я призываю родителей это понять и явиться всем вовремя на вакцинацию в поликлинику.